Добрый день, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас в литературной гостиной. Сегодня у нас в гостях поэт Вячеслав Савин. Вячеслав Савин окончил Ульяновский педагогический университет, филологический факультет и сейчас работает в областной библиотеке для детей и юношества имени Сергея Тимофеевича Аксакова. Вячеслав Савин – поэт, который принимал участие в нескольких форумах молодых писателей в Липках. По итогам этого форума издаются книги. И вот в таком сборнике «Новые писатели» есть стихи и нашего ульяновского автора Вячеслава Савина. Вячеслав Савин у вас в гостях. Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Вячеслав Савин. Я хотел бы прочесть вам несколько своих стихотворений. Идет в оцеплении пугал, дозором один, какой-то медвежий угол, неисповедим. Скребется тоски посконной, кастет о кастет, мандибулы, насекомый, копается свет. Никак ему не пробиться в остаточный бокс, куда паучок таблицы ученые внес. И формулы невидимка от века зубрит, и каждая паутинка заныть норовит. Ах, музыка самозванка, глазок не топырь. Кому донесла стремянка, кому поводырь? Дивишься еще, живая, покуда страшна собака сторожевая, постень тишина. Рождество, Рождество! Чистый дух устремляется ввысь по отводку, золоченым рукам повитух, измельченному пёсьей мочой околотку. Перфокарты сошлись, и зияет дырище вдвойне, и зияет. Как же быть порожденным земле не земле? Что таят катакомбы? Раздаются слова. Птичьи тромбы, лохмотья бересты, кивая едва своду двух перекопанных зол, обрубают настырные весла. Листвы усопшие в острое лицо, впечатано по цапле в озерцо, болотце ли? Молчок лесок, и бревен, и досок просящему по горлышко нальется. А он сидит, неродец, у крыльца, гугнивый, бестолковый, тень отца, нет-нет, да ухмыльнется. Интеллигентного вида мужик тащит жестянок мешок, в запуске с ним кобелина бежит, будто подошвы ожог. Тень ускоряет услужливый шаг, дабы за телом поспеть. Только часы никуда не спешат, ставя надежную сеть. Там за слепящим игольным ушком, за лесопарковой мглой, всякая тварь обретется пешком, всякому будет покой. Платочки белые, носы провальные, осоловелые тела трамвайные, хрущевки, сталинки, с пути сошедшие, подвалы, валенки, пальто отцветшие, летучий репчатый страны игрушечной, глазок фасетчатый, душок старушечий. Все хороводится, коса красавица. Старуха тронется, а лед останется. Улицы выскоблены под ноль. Тише давай иди. Пятая точка, какая боль. Боль еще впереди. На полусогнутых этот стих точно школяр учу. Как доискаться страниц пустых? Чем отвечать хочу? Улицы выскоблены под ноль, луковицы бойниц. Нервы отмычки ломает боль меж жерновами мышц. Спит воронье, спит удовлетворенно. В теле вороны мается ДЦП. Чувство не получается изобразить в лице. Муку колесная лира мелет, гул перехожий окна проковылял, туже петля, калитка в поту немеет, лед оковал. Прелюбопытна маска твоя, страдалец, палец во рту,
сдаться на милость ужаса. Может статься, ужас уже не имеет тебя в виду. Пой, соловей, в разнобой, щелкай, свищи, пой над собой, спутника не взыщи. Пусть его наобум тычется смерти в живот, красный горбун шпагу жует. Падалица слышна, ночи заклан, лес упаси слепыша, тайный чулан. Мерно нисходит луна со стапеля и рассекает почву, высвобождает земная сапина голосовую почту. Что верховому дать икчающих выговор обстоятельств, что помрачили глаза отчаянных, угли тепло растратив? Что вестовому, а ей тем более, требующей горенье, тысячелистника и цикория, клевера и кипрея? Непостижимо Мёбиусу расчета, вещи с изнанки вывихнуты в миру, чье голенище скошено хромощека, легкие настежь, остерегусь, умру. Раз очиненной ленте дано поныне резать мозоли, вкладывая персты, слово найденыш вертится на бобине, не покидая рейсовой высоты. Выли раструбы, брел с позаранок, ноздри взрывая, дряблый рубанок, мертвому камню ворс остригал заусенцы. Много ли надо мертвому камню рассесться, утратить твердости память, заступу грянуть? Выли ревели, стрелы на вылет переводили. Вон из кабины свесился кесарь. Здесь иссекали мазутом Гретель и Гензель. Сыпала стружка в мах остывая. На перекрестье сна и трамвая умирала кресало. Искра смеяться смеялась, не исчезала. Как сестры похожи, как тесен фамильный браслет, ножовки и лужи, звенящий наружу скелет. Вот-вот разовьется косою соженная верфь. Отец обернется, кивнув и одеревенев. По горлу качели поводит зубами смычок. Избыток ручина, усни, маячок, дурачок. Закатывай глазки, коленки под дых поджимай. Горят опояски, играет огнем урожай. Какое солнце, круг гончарный, гончар улыбчивый, курчавый, ведет уверенной рукой. Прикосновение кисти зрячий, глоток под камешек лежачий, тому порукой вековой. Земля, увенчанная плахой, ладони пламенной рубахой, яви невиданный покрой. Позор соломки бездыханной, подобно грамоте охранной, сыновний ропот успокой. Стихи Вячеслава Савина публиковались в журнале «Знамя». И известный поэт Михаил Айзенберг написал вступительное слово. В частности, он сказал: «Мы хотим от стихов внятности и считаем такое желание законным, но иногда его надо обуздывать. Когда же? Когда автор не старается усложнить свои произведения, напуская туману, а пытается разобраться с реальной сложностью. Заведомая простота не так честна, как кажется. Времена изменились, и что-то получается у тех, кто постепенно и с великим трудом отвоевывает у говорливой немоты свое право на речь. С миром ведь далеко не все ясно, не правда ли?» И далее он говорит так. «Слова у Савина приглядываются или прислушиваются друг к другу, ищут родственников по прямой. Они не на кончике языка, а где-то глубоко. Добудь их, попробуй. Язык словно немного заплетается, бродит, но цель этого умного, живого косноязычия ясна, его чувственная основа ощутима. Слова, отпущенные на свободу, начинают искать другой, незаданный, играющий, порхающий смысл. В этом есть какая-то радость. И как бы ни были горьки выводы, они не окончательны. Игра продолжается». Боже, скажи, в какие жилища вхож? Где ты свои владения отчертил? Чтобы бульдозер щерил отвала нож, но от чего-то эти дома щадил.
Распорядись по совести, дай наказ, что шельмовать, а что подымать на щит. Страх обознаться парализует нас, глядя в окошко, где винторез зашит. Слово вождя, пернатое, как валан, губы кривит, идя по каналу вброд. Бабы чугунный, первенец голован, делает пассы и на таран берет. Чеканщика шутейка, копейка, отверстая могилка, копилка, промежду забытьем и развратом, завещана монетам, сиротам, болтаться по карманам, плацкартам, осваивать пустоты, эскортом. Уж лучше суеверие, спонтанно, испившие плавильни фонтана. Гляди, гляди, вообще безродным явился миру хам и выскочка, и в поведении сумасбродном сквозит тактическая выучка, рычит у тайного прохода потусторонняя немеччина. Нам не понять без перевода его собачьего наречия. Что ты, хмурый журавель, сообщаешь озерцу, слыша течь? Не крени, держи ровней, долговязому гребцу не перечь. Хватки обручи свинца, крепкие мускулы, спина широка. Не допить его лица, содрогается лоскут бережка. Отгоняя знамя вспять, растворяется тетрадь, нагота. Зиму будем лютовать, по чищобам возводя, не вода. За очками полез человек в футляре, у него человек в футляре тоже. Повторится такое, когда едва ли, потому как оставит рубец на коже. И не лучше ли роже побыть без глянца, не покойнее ли в половину роста? Мы боимся себя, и садятся яйца, как ушастые совы в сорочьи гнезда. Хворое утро, био, библиотека, луч водосбора, поруганные ключи, стипендиаты педа и политеха, сизые лица, зимующие грачи, припоминание хвоя, пустое, впрочем, кашель состава, чахоточные плевки, двери наотмашь, очереди пощечин, ветви трамвая, саргассовы поддавки. Облокотиться чаша не убоится, камни погружены, всех ли наверх свистать? Держится мысли ломкая черепица, мир сепаратный пытается отстоять. Я лег покойно, мир был любопытен, из облака вываривали сбитень. Плясали комары на клейковине, и бронзовка барахталась внизу. Летали тополя, когда прохладен, последователен и аккуратен. Я утро выторговывал, иными словами заговаривал росу. Слова мои по капле повторяли, и головы понурые роняли. Но кончено, ладони мухоловки запахнуты, я больше не спугну. Сторожки и ресницы няньки ели, заливистые пенья колыбели. И солнце, оперенное у бровки, и радость, отходящую ко сну. Во тьме красавица-гребница сидит, пока не образуется. Ее коса на погребице, а запах носится по улице. Приплод избыточный обещан, на два ведра, да на три короба. И страшно причту деревенщин войти в сырое лоно погреба. По обе стороны туман, расторгнутый туман. Оставим весла, атаман, отстали, атаман. Обеспокоенная муть готовится моргнуть и заволакивает путь, и боязно вдохнуть, что ни нырок, то потолок немыслимо далек, а то и вовсе наутек и послух, и видок. Венозный лист и трупный струк, а что до леса рук, он отзывается вокруг да около, сам друг. Примерим рубище огня, у вечного огня. Гори зерно и головня, зерно и головня. Дым упало небывалый, снег уколото леталый, околоток на беду. Тьмой кипучий улученный, кучевой разгоряченный, обиталище в аду. На просвет устало чистый воздух, воздух золотистый, верный дому одному, отрешенный, безначальный, опустившийся печальный, засидевшийся в дому. Думой мается постыдный человечек незавидный,
и терпеть невмоготу, голове недоуменной, перекличке поименной, разнимая немоту. Бежали по следу зверя, вмерзали в собственный смех, измученные деревья рвали локтями снег, пересыхала звезда в патроне, трепетала не тронь, роняла перо погони, являлся огонь. Кимвала искал во мраке, растущий кимвал, на грубой бумаге звук возникал. Начетчика и ответчика стальной монастих ведет. Москва горяча, как веточка, на вербную смерть идет. Вскрывает улыбку лестница, зубец ледорез остер. Рука обреченно крестится, но тело ее — костер. Я вычислил, я выведал тебя, в окно освободительное врос, но мешкаю, во след не уходя. Довольно пошутили, все всерьез. И слов не отозвать, не отвести, во тьму переплавляются они, где теплится пока еще прости, но гаснет обреченно, сохрани. А ты на ладони далека, тебя ли я касался рукавом, уже и не сказать наверняка о первом утре, дне сороковом. Когда вышибает ворота ворог, растаптывая мимоходом ворох бумажек исчерканных безделушек, твоих фотографий не самых лучших, в сравнении с той, вообще не снятой, мерещится, стены дымятся, смяты, и самая смерть, откатив мортиры, стоит посреди типовой квартиры, покуда улыбка глаза все та же, слепит тетя Галя и дядя Саша. Оградите детей от табачного дыма, от изжоги и ржи внутренной. Носового отсека кипит паренхима, субмарина взята глубиной. Капли лошади канет в песках никотина, детский сад обойдя стороной, где растет по ночам колосок нелюдимо, припадая к изнанке сенной. Вышел давно, заметено крыльцо, будто вчера поданное к столу, в самое дно впаянное кольцо, вон со двора станция на углу. Издалека властно глядит отец, вести с полей прячет на глубине. Два медика, деньги в один конец, 10 рублей греют ладони мне. Двое плывут мимо, не зная про, всюду глаза, полые на просвет, носом клюют, стаптывают нутро. Ждали гонца, выпустили проспект, а у виска внутренняя резьба. Не осерчай, вечного счетовод, я до свистка явочного письма. Я невзначай, я безотчетно. Вот. В журнале «Симбирск», номер 9 за 2019 год, в разделе «Юбилейный календарь» есть странички, посвященные творчеству Вячеслава Савина. Ему в октябре исполнилось 30 лет. Мы поздравляем нашего автора и желаем ему высокого полета. В одном из стихотворений Вячеслав пишет: «Все всерьез. Я думаю, чувствую, что в его жизни это действительно так. Это состоявшаяся личность, талантливый человек. И желаем Вячеславу высокого полета, доброй дороги, творчества и помощи Божией на этом пути. Всего доброго, дорогие друзья, до новых встреч!»